ебать. Вот такую вот хуйню рычащую слушать. Так я сейчас просто открыл окно, я курю. Вообще не чутно, я сейчас закрыл окно, и все будет чутно. А да, ну-ка, закрой окно на секунду. Так у меня сигарета, подожди. А шо, ну закрой нагром... окно, ты ходишь, ты можешь это отъехать, ебать? А что, слишком громко? А пиздец, ну ты на туре, ты на приколе, чувак. Что, на туре жестко? Ну, ну ты серьезно, ебать? Ну ты, ты подъехал, сука, к генератору, блять, и включил стрим, блять. Юра. Сейчас я окно закрою, все будет четко. Так, а ты шо? А ну закрой окно. Закрой. Мне просто интересно. Мне просто интересно. <реклама> <реклама> Боже, ебать ты профессионал своего дела, реально. Шо, класс? ты, профессионал, ты профессионал своего дела. А ну нажми на звук. Раз, два, три. Так, Серега, какие перчатки не даете? Шо ты, братан? А? Сколько мы с тобой играем? Пуха вообще. Не, ну реально, блядь, ну я же не буду с тобой, блядь, сидеть, нахуй, пиздец. Доталова, блядь, правильно? Кому ну нахуй надо, блядь? Ну что, тебе выгодно сидеть со мной доталова? Ты ж бачишь. А что же выгодно? Чем выгодно, братан? Я и сырка могу доталова посидеть. Чем с тобой выгодно? Золоти давали. А, золоти давали. А, я помню, как это период золоти давали. Я помню. Ребят, тут Добрый рынок, дай Боже, добрый рынок. Шо, шо, шо? Я не с тобой разговариваю. Ребята, тут просто лайкаем, потому что тут, я, ну, не, короче, спасибо. нема смысла нихуя делать. Вон сука, там именно, блядь, пиздует, сука, что не в себя, нахуй. Виктор, спасибо большое, братанчик. А что, ты не хочешь сражаться, че шо? Нема кому... -у. Слышь, ну вот скажи, пожалуйста, ты, я, я смотрю по тебе, что ты не выспался, знаю тебя, я смотрю по тебе, что ты не выспался. Вопрос, зачем ты заходил в стрим с своим кислым я, ебалом? Я как, раз, я как раз и выспался, я проснулся. Блядь. У тебя ебало кислое, блядь. А у тебя не кислое? Посмотри не, на свое ебало. У меня нет, я веселый, я веселый парнишка. А ты скучный. Ты не веселый парнишка, ты, блядь, именно парнишка грузилована. Вот, хорошо, а что ты тогда злишься сейчас? Жень, я вот не понимаю, ну что что такое, сука? Ты сильно зажранный у нас или что, блядь? Что так такое, что я делаю, блядь? Я пришел отдать тебе пару лайков, брат. Достойно, спасибо, Кент. Пару лайков люди приходят. Люди приходят, тупо лайки свои отдать, прикинь. Класс. Они тебе приносят дань, ебать. В виде лайков. Они тебе приносят дань в виде лайков. Ладно, мы сегодня будем с тобой настраивать что-то или нет? Ну да, если ти, блядь, ну не в 6 часов вечора набереш. Странний ты мужичок, Юр. Странный ти мужичок, Юр. Ну розказуй, как ты, що там? Мені, ну що, Юр, мне нужно тебе выводить на разговор, чишо, чи, может пообщаемся. Я, от, короче, знаешь, что? Вчора їхав, так, задумался. І я викупаю, що ти іменно, сука, бігудей си не крутив пизда. В плані. В плані? В плані я не понимаю, сука, із грязі в князі або шо, сука. Ну, виходить, так. Ти, ти самый классный у нас. То есть ти считаєш, ти що ти іменно із... Э. <реку> Круче, ладно, выключи звук, я не витягую, я не понимаю, що треба пизде сейчас. Зараз дайте роздуплитися. Ребята, Лайки, максимально! Я просто хотел, я просто хотел послушать, что он будет говорить, что он такого скажет, ебать, именно весомого, понял? Он не смог, Юра, ты не смог, Юра, ты не смог, ты хотел выебнуться, я не понимаю, ты хотел выебнуться, у тебя не получилось? Да, братан, ну ты рассказываешь, что там у тебя вообще, как ты? Та що, ничего, сегодня ж блядь, этот. В 6 утра поїхав, скупнувся в озері, в холодній водичці, Потом поехал домой дальше спать. Проснувся Мама, большого, братан. Проснувся. Жека, спасибо большое, братан. Здорово. Забрав рустам. Богу, летим с кайфом. Виктор! Виктор мене задарил, братан. И когда начинаешь руками махать, ти начинаешь зависать. В смысле, так я стою и буду тебя под домом нахуй на Wi-Fi. А, в натуре? Да. Что? Или не имею права. Да а подъезжай сюда, братан, у тебя гудит, все, блядь. Ты понимаешь, что у тебя звук шипеть начинает. Та не гонит. А? Тут ну, все классно. Да. Но я скоро подъеду, бо я срать хочу жестко. Да там, то дело, что я тоже хочу срать, что мне найти, куда мне сижу, блядь. Да, хочешь? Там какого? Далеке где-то, понял, ну его, мало ли. уже да подъезжай сюда, говорю. Подъезжай сюда, говорю. А попозже? А подожди. Подожди. Нажми на звук, блядь, шипишь. Ты начинаешь раз. шипеть. Ты будешь начинать шипеть через время, каждый раз. Так тут тишина, а тут хорошо, блядь. Окна как закрыты. Слушай левый звук, звук, ты начинаешь шипеть. Как музыка, когда играет, просто шип в этом самом. Подъезжай сюда, братан. Потом. Братан, что там будешь делать? Часов. Я допью, а Да какая разница, мужик, подъезжай сюда. Я не буду делать то, что ты сказал. То, что ты Да нет, это же не приказываю тебе. Я не буду делать то, что ты мне... Я не буду делать то, что ты мне сказал. Так я не заставляю, братан. Так нахуй ты уговариваешь, Вик... блядь, иди сюда. Я сиду, стою нормально, блядь. Виктор, чё, мама? Жека, Катаминчук, Бомок, Танюшка. Ребят, спасибо большое. Ну а чё? Вот ты шипишь просто. из-за то, что ты шипишь, братан. Ты тоже шипишь. Ты, ты тоже шипишь. Нажимай на звук. Вероника! Спасибо, акулка. Спасибо большое, малышка. Так, знаешь, знаешь? я, короче, вот, э, прикинь. Выхожу позавчера с дома, подходит соседка под тем забором, что ты стоишь, Кажет, вчера ночью кто-то поездом кирпичи, целую кучу. Шифером було накрито, блять, видно сліди машини. Я говорю, тут, тут наша машина стояла, типа. Я знаю. Каже, ну хтось ночі приїхав, спиздив кірпичі. Датуля. Прикинь. Не ти, братан. Ти думаєш, що в мене на наху... хуйово, що я вже не хочуть <реку> Короче, ребята, 32 лайка, ну полна хуйня. За минуту 32 ёбаних лайка. Пожалуйста. Сука, Пойдем, дайте пострібно. всі по екрану, пожалуйста, подтапайте, блядь. Ну, ну, ти обратно починаєш Юрка, злиться. Ні, я, я так, не Так нет, Жень, ну як я, як я можу грати, блять, з топовим стримером, коли у мене ще 30, блять. Тобто, ну, аудиторія не підхвачує абсолютно ніхуя. Вони сидять, тупо прикол тягнуть, нахуй. Так само, як і ти, понял? Вони замість того, щоб, блядь, тапати. чтобы хотя бы какой счет был, блядь, была какая-то игра. Они сидят тупо, блядь, кайфуют. Ребята, я вас пиздить скоро буду. Блядь, максимально. <с. <с. Юра полка гей, Рама 32 килограмма, блядь. <с. Юрец, да подъезжай сюда, бать, здесь веселее будет вдвоем. Да? Угу. Я пришел отдать лайки. Блядь, пацаны, пиздец, красавчики. Спасибо вам Паш, огромное. большое. Ладно, короче, шо? 22, какие да. мысли вообще? Мысли, ребята, шо? Мы... Шо? мысли, короче, какие, надо шевелиться, я заебался, понял? Что шевелиться? Что именно делать шевелиться? Вот на, я, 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 вот хочу на YouTube, блядь, жестко залетать снимать. Ну так ебать, ты же не хочешь нихуя делать, правильно, Братан, что на два, ребята, летим, пердим. Иначка, приветики. Мы вчера сидели на твиче, обсуждали все. И что бы решила? Вероник, спасибо. Вероника, ты, ты манюнька, спасибо большое, Вероника. Что мы решили? Кто опездал? Ану, да. а, а ну, кто опездал? Вы что, сука? Сутулая, блядь. А, Вероника! Дорогуша, спасибо большое. Братан, ты видишь, что Вероника делает? Вот, блядь, не знаю, вот не любит она тебя, блядь, пиздец. Вот не а там, любит она мы тебя. Уже, мы, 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 ж, мы ж уже не в друзьях, понял? А не любит она тебя что-то, блядь, братан, пиздец. Да. Я не знаю, что. Как-то все так... Странно, тебя, что странно, что переполица не ма. Странно, что переполица не ма. Ха он сделал, мы ну, против Иры он сделал счет, 77 тысяч побежал. 77 тысяч? Да. А там почему твой, твой юмор звучит как оскорбление? Чего? Ну, не знаю, вот говорят люди, так что твой юмор это как оскорбление? Да не. Не, ну да, может люди не понимают, я хуя знаю. Просто такой жесткий, все его любят, но ему идет... Да, вот Олечка пишет, что тебя все любят, но тебе идет проигрывать. Идет проигрывать, то есть, да? Да, ну а тебя, люди, ну, реально, тебя, реально люди любят, человек тебя любит. Просто тебе вот идет проигрывать. Не продавай кирпич, что еще с цены твои. Андрей, ты... пошел ты нахуй, мусор ебаный. Ты, блин, ты просто понял, ты когда проигрываешь, ты заносишь контент, И, когда проигрываешь. А Средний сэ, сэ, капитал, это, блядь, какао. нахуй, видишь, Юр, Юр, а нахуй, нахуй Юр, говорю, что, блядь, Юр, сути, юр. Блядь, поняли, блядь, юр. юр, ты когда проигрываешь, ты начинаешь заносить контент. Братан, а что ты, ты со Снежаной поссорился, Снежана пишет, что это твоя роль, ты со Снежаной в контрах? Это свой модератор был. Я ха роль, я, я, подожди, подожди. Я, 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 моя роль, Снежана, я не понимаю. А ну, а ну. Я моя роль. Не, твоя роль, типа, мол, проигрывать, я что-то так понимаю, чи... А а боже, боже, какие вы ёблоки, я сука, ору с вас. <связь> а а что ты со Снежаной уже все перестал, перестал контачить? Чи Ну, получается это. так. Это ж твоя модератор была, шо, в чем, в, чем, в чем, конфликт? Ну это тикток, ну что в чем конфликт, Это разница? Не, ну просто ты забрал у него модераторку, просто интересно, в чем дело. Женя, а ты у Свенка не хотим забрать модерку, не? Не? Нет. Сидела тут, а теперь ходит. Что случилось? да, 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 да. что случилось? Ольга, приветик. Привет. Ебет, блядь, что случилось? Вы что, сука, охуели там?